Всем привет! С вами Лена Головкова, и это моя новая программа. На заднем фоне кто-то увидит кухню и скажет: это очередная кулинарная история. Да, про еду здесь будет, но самое главное, тут будут чувства. Ведь как важно чувствовать дыхание свежего ветра, аромат теплой выпечки, просто чувствовать друг друга. Гости моей программы будут готовить загаданное мной блюдо без слов, чувствуя друг друга. Встречайте, моя программа «Вкусно без слов». Я чувствую, что гости моей программы уже приближаются. Я жду их с нетерпением, как, надеюсь, и вы. Мальчики, заходите. Пошустрее, поактивнее. Чего бояться? Давайте чувствовать вместе. Давай. Привет. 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 Добрый вечер. Хочу вас познакомить с гостями моей программы Александр Савчук и Алексей Головков. Рада вас видеть. Спасибо, что вы пришли. И мы очень рады. Немножко представлю своих гостей. Саша, модель, танцор, замечательный человек, невероятной души и просто мой друг. Всем привет, мам, привет. Добавь что-нибудь. Лен, мы с радостью с Алексеем пришли к тебе на программу и будем участвовать и готовить, я так понимаю, котлеты. Нет, ну я знаю, ты просто любишь меня и говоришь объективно Решил приятные потратить свой вещи. день на тебя. Ты мне скажи, представляя тебя, я ничего не забыла? Нет, все в порядке. Он еще актер. Актер. Да. Это, знаете, как одна известная певица, и дизайнер, и модель, и звезда, и все в куче. Все в тебе, да? Конечно. Хорошо, Ладно, тогда я человек талантливый. перейду постепенно к представлению Алексея. Алексей – мой муж. Достаточно? Великолепно. Тогда я вам предлагаю узнать условия моей программы, игры. Вы пришли не просто сниматься в кулинарном шоу, а принять участие в некоем квесте. Перед вами на столе стоят продукты, ряд продуктов, из которых вам нужно будет приготовить блюдо. Блюдо, которое я загадала и положила в конверт. Понятно условия? Да. Первые. А такой небольшой аппендикс заключается в том, что вам нужно будет готовить без слов. Ни тебе, ни Лёше нельзя обсуждать друг с другом, что вы будете готовить, как, в какой последовательности, ничего, пока вы не приготовите это блюдо и не узнаете, что же было загадано мной. Вы можете общаться со мной, друг с другом на разные темы: футбол, хоккей, модельный бизнес. Возможно, тебе он тоже будет интересен, ты узнаешь, где твой ракурс. Но касаемо еды, вам нельзя будет говорить ничего. Ну, вот там, возьми нож. Нет. Куда пошел? Подай помидор. Куда пошел? Куда пошел можно, подай помидор, нет. Нет, вообще ничего. Ничего. Касаемо продуктов, ничего. Да? А сейчас мы можем договориться? Нет. Вы, когда пойдет обратный отсчет, посмотрите на продукты, посмотрите друг другу в глаза, почувствуете взглядом друг друга и решите, какое блюдо будете готовить. Что, Саня, придется тебя почувствовать взглядом. Ну что, по рукам? У нас выбора Пам. Пам. Поехали. нет. И Всё. всё? Хочу пожелать нам с Алексеем, чтобы мы отгадали загаданное блюдо, которое загадала Лена, и выиграли 100 000 рублей. Нам хочу пожелать не подраться. Да нет, просто хочу пожелать покайфовать, получить удовольствие, вот, потому что готовить, я думаю, и он любит, и я люблю, поэтому все будет круто. Ну что, решили? Решили. Почувствовал? Я настроился. Твоя душа прочувствовала все, что передавали его глаза тебе? Абсолютно ничего не почувствовал. Ну ладно, начнем. Ну, безусловно, меня смущает, конечно, один продукт, который лежит здесь. Ну ладно. Я забыла сказать вовремя. Ты спросил, а я дополню, что среди представленных продуктов будет один инагент. Продукт, который случайно забежал сюда и будет спутывать все ваши карты. Поэтому вы подумали, решили, готовьте. Ну что, приступим? Можно начинать? Да. Все приготовила для вас. Сковорода, кастрюля, ложки, ножи. Все ищите, берите. Я вам разрешаю пользоваться всем. А пока вы готовите, задам пару вопросов. Можно? Да, подожди, Лен, некогда сейчас. Кулинарное шоу Алексей. это же не только А, про нам- еду. нам- А я могу у тебя спрашивать, что Только он не делает? перебивай Нет? меня. Лена, а спросить, что он делает со сковородкой, у тебя можно? Давай. Так я спрашивал. Он ставит ее на плиту и включает плиту.
А ты, ну, мне с ним нельзя разговаривать, ты можешь у него спросить? Нельзя разговаривать. Ты можешь у него спросить, он уверен в своих действиях? Саш, ты уверен в своих действиях? Однозначно, да. Меня А там мама что, не- ну, учила. вода не я очень привет? переживаю, я очень Господи, переживаю про за это, котлеты я всё очень время говорю, переживаю. почему. Мы услышали с вами котлеты. Саша сказал, что, возможно, блюдо будут котлеты. Дальше не развиваем эту тему, посмотрим, что получится у них из этой истории. Значит, надо фарш забрать подальше, чтобы он не начал жарить Ты мне котлеты. лучше расскажи, как ты себя чувствуешь на кухне? Я очень уверенно себя чувствую. Уверена. Потому что у Абсолютно. Алексея был на самом деле опыт работы в кулинарной сфере. Он работал помощником повара, правильно? Не ошибаюсь? я? Меня использовали, как только не использовали на этой кухне, начиная от мытья посуды, заканчивая выдачей блюд. Ну, да, был такой опыт. Как тебе данная практика? И что запомнилось больше всего? Мне запомнилось больше всего соблюдение чистоты. То есть это такой был обязательный пункт, который соблюдали все, и за этим следил шеф обязательно. То есть чтобы все было чисто, все было кристально вымыто в процессе готовки, после готовки. Все, чтобы соседство блюд, вот эта вот вся эта история, которую мы узнали, да, там с приходом Лены Летучей, все об этом знали рестораторы и раньше, но, как говорится, меня это очень сильно удивило, да, и мы это все соблюдали, очень строго. Ну, я хочу добавить, я сказала, что Алексей мой муж, дома просто полнейшая строгость в этом. Если будет где-то крошка или мокрое полотенце, это все, бегите все отсюда. Поэтому Алексей также дома продолжает вкусно готовить. Да. Как ты думаешь, чем сейчас... Смотри, можно, допустим, я не знаю, но у меня есть такое предложение, чтобы ты передала Александру, ну так, спросила, может быть, перед тем, как мясо жарить, нужно почистить лук, чеснок, морковку, нарезать. Я тебе хочу сказать так, ты можешь Как это ты брать думаешь? и делать. Да? Ты Ну, можешь я- подойти хватит там и вот так разговаривать, вот, Алексей, вот может так быть, вот вы можешь, приступите? Саша, ну я, конечно, Приступите. девочка, мне удобнее сделать Я вот так. Приступите к готовке. Я могу не успеть просто, я боюсь, что... Саш, А мы можем разговаривать? Да, давай, иди сюда, иди сюда. Я с Правильно, тобой вот немножко это поговорю, правильно. а ты мне расскажи. Алексей на кухне чувствует себя как рыба в Ну, воде. мне не нравится, что он уже как бы делает то, что я запланировал. Ну ладно. Да. У него был опыт кулинарный. Ты как себя чувствуешь на кухне? Ты знаешь, я... С лопаткой в руках. Да, очень комфортно себя чувствую на кухне, собственно говоря. Я даже люблю готовить, в принципе. Вот. И я вот сейчас буду готовить свое любимое блюдо, одно из. Не знаю, что там Алексей собрался готовить, но я как бы, да, я его планирую приготовить, собственно. Блюдо я угадал, в принципе, сразу. Конечно, мои шутки про киевские котлеты, это были всего лишь шутки. Да, блюдо, конечно, угадал сразу. Блюдо, конечно, я угадал сразу. Я его очень-очень часто готовлю. Расскажи нам о своих ярких достижениях за последний год. Ты знаешь, не люблю рассказывать про себя, что это как-то, как бы, это кажется, как будто вот я такой, ну, как бы, да, я такой, как бы, собственно говоря, но не люблю. Ты, в принципе, все рассказала. Есть немного Вот. такой самокритичности, да? вот и самокритичность, да, это вот второе. это у нас с тобой похоже. Ладно, Да. хорошо, тогда расскажи, какой Саша был маленький. Про Лен, маленького Сашу У можешь меня рассказать? масло горит. Ты был вовлечен в кухонную историю мамы, семьи Ты знаешь, твоей? да, конечно, мы в детстве с братом помогали маме лепить те же пельмени, вареники, бабушке. Вот. Единственное, я хотел научиться все печь блины, но все почему-то еще до сих пор не пришло к этому. Не пришло к этому. Да. А так как бы, да, в детстве, конечно, как и все дети, мы с братом росли вместе и нас привлекали к каким-то домашним моментам. Вот, конечно, что-то делали, да. Сейчас ты планировал готовить свое любимое блюдо из детства? Нет. Пока Саша думал, нет или да, Алексей усердно резал лук, и капелька пота сошла по твоей щеке в волнениях, что же он делает, да? Алексей, что же ты делаешь? Чаще Ну, всего уже с он тобой работает. разговаривать нельзя. Не, ну чуть-чуть можно. Леша, расскажи, чем ты занят в свободное время? Свободное от работы время? Да. Я воспитываю детей, я великолепный отец. А я скажу... Я не такой, как Саша, я себя буду хвалить.
Я буду Все себя будешь хвалить. да. Вот я хочу тебя похвалить в твоих достижениях спортивных, потому что помимо основной деятельности Леша увлекается спортом, он играет в футбол. И что самое ценное, важное и удивительно, где-то, может быть, иронично, названия футбольных команд, в которых играл Алексей, росли вместе с его ростом. Он становился старше, и менялось название команд. Первая футбольная команда, ориентировочно первая, была Вимбельдан. Следующая футбольная команда была Перегар. Леш, за какую футбольную команду ты играешь сейчас? Ну, логика прервалась. Хотя после Перегара была команда, связанная с пивбаром, да, то есть не буду называть название. Будет реклама. Да, ну как бы. Вот, но, слушай, исходя из этого всего, хорошо, что я хотя бы играю в футбол, то есть это уже хорошо. Откуда эта любовь к спорту? Ведь у тебя же не только в увлечениях есть футбол. Футбол как основной вид деятельности, но помимо всего этого ты же просто любишь спорт. Допустим, я человек, который абсолютно далек от спорта. Мой спорт – это чтение книги, не знаю, прогулки по лесу и все, максимум. Твой спорт заканчивается через 5 минут занятия спортом, вот твой спорт. Я поэтому его не начинаю. Откуда у тебя такая любовь? С детства, от родителей. Отец у меня прям ярый спортсмен, и он кандидат в мастера спорта и по стрельбе в свое время был, и занимался ручным мечом. То есть, в принципе, вот оттуда и с папой постоянно мы ездили на футбол. Вот в нашем маленьком поселке, где я рос, где мы с тобой росли, была футбольная команда, и он судил постоянно матчи этой команды. Так что оттуда, все оттуда. Мальчики, между тем, продолжают готовить. Саша варит макароны. Какой молодец. Вот я Леша правильно делаю, режет почти просто. лук, чеснок, занимается самой такой тяжелой работой, болгарский перец. Кухня работает, кипит. Ребята чувствуют друг друга, не ругаются, все спокойно, хорошо, аккуратно продолжается. Леша сказал, что жил и рос в небольшом городке Краснодарского края. Он сказал про деревню, я уточняю, где, Я потому извиняюсь, что знаю. можно вас перебью? Меня. А мы на сколько порций готовим еду? Как получится. У меня была приготовлена тарелочка, на которой вы должны будете... А почему ты спросил, на сколько порций уже после того, как закинул макароны? Просто я могу еще Главное, закинуть, чтобы пока не покушала я и моя съемочная группа, чтобы не осталась, да, голодные, чтобы они покушали. Давай, ладно, я... Возвращаясь к тому, что мы приехали из небольшого поселка в Москву 2 года назад. Саша также переехал в Москву, да? Да. Примерно в это же время. И такой вот у меня к вам вопрос. Меняет ли Москва людей? Однозначно меняет. В принципе, время и так меняет людей, я так считаю. Вот, а Москва, так уж тем более, другие люди. Другой момент выживания, можно так сказать. На Когда себе ты это прочувствовал, заметил? Конечно. Как это случилось? Ну, ты идешь по улице такой, о, я поменялся, да? Ну, это в основном, знаешь, какие-то больше моменты, ну, как бы именно жизненные, да, которые мы там каждый день встаем, нам нужно... Сейчас мы здесь снимаем квартиру, так же, как и вы, да, нежели раньше. Соответственно, нужно платить за съемное жилье, нужно как бы думать, что ты будешь кушать, погулять, есть куда сходить, что делать, поэтому... То есть, в принципе, меняется даже график твоей жизнедеятельности, правильно? Конечно. Приходится подстраиваться под ритм большого города. Да. Лёш, а серый московский климат, про который все упорно твердят, что он давит, что тяжело, расскажи, как тебе с ним живется? Ну, если есть время смотреть на климат, то, наверное, кто-то смотрит, кому-то как-то, может быть, это не нравится. Вот. Но в основе своей я, будучи из южного региона, ну, во-первых, насмотрелся на теплый климат, мне как бы уже, ну, скажем так, не слишком как бы я и желал бы там. Вот. А с другой стороны, и в Москве есть солнечные дни, и им радуешься, и нормально к ним, как бы, получается, относишься еще большей радостью. Вот. Единственное, чего не хватает, это звездного неба.
Все остальное вообще настолько как бы спокойно можно воспринимать. Вот, казалось бы, да, то есть я Сейчас просто тебя люблю немножко. очень сильно романтик. Оказывается, мой муж романтик. Да. Лен, спроси у Алексея, что он там сейчас делает. Ай. Он ко мне подошел и шепчет на ухо, где соль. Вот соль, бери соль. Нет, просто как бы... Я готовлю, а он ничего не делает, Я стоит без поставлю, дела. вот Да, здесь у меня уже соль. вообще-то... Я вот здесь ее поставлю, а там уже, как говорится, на усмотрение профессионалов. На самом деле эта история «Готовить без слов» очень интересная, так как разговаривать о том, как мы готовим и что мы делаем, как бы, да, какое блюдо должны мы приготовить, очень интересно. Вот, поэтому было, в принципе, легко все. Без слов, да, к партнеру мне на самом деле, да, было тяжеловато, потому что я люблю так это подсказать, рассказать. Не люблю, когда идет процесс не так, как я привык его делать. Вы заметили, что на столе стоит сырой продукт? Кто-то из вас заметил, и он готовится дольше всего. Мне кажется, прям пора уже приступить к Так, его Лен, приготовлению. иди Кому-то сюда. из вас. Нужна твоя помощь? Да, нужен дуршлаг. Друшлаг, я тебя видела, ты же лежал здесь. Вот Кто его он, переложил? вот он, на. Давай, помогу Саше, да. Давай. Ну что вас привлек, Елена? Нет, А, всё, Лена. Все, да? Всё, да, всё. А сахар есть? Соль, сахар? Да, сахар Соль я видел вот на здесь. столе. Блюдо, которое должно угадать ребята, я сфотографировала и спрятала в этот конвертик. Я потихонечку подойду к вам и покажу, что же там лежит, чтобы открыть немного завесу тайны, и вам стало интересно наблюдать за ними. Фотографии блюда, которые я загадала, вы все хорошо видите. А теперь мы посмотрим, что же делают мальчики. Работа кипит, жарится, варится. Манго. Мой любимый фрукт в последнее время. Ну, А что ты любишь? мы Расскажи. так почувствовали с Алексеем, что она здесь не просто так лежит, опять же, почувствовали. Мгм. Вот, поэтому, ну уж Какие извините. фрукты любишь ты? Я все люблю фрукты. Люблю бананы, люблю манго, люблю, не знаю, киви, вот все. А вы знаете такое устойчивое выражение, какой ты фрукт, да, вот все такое говорят? Почему так? Да. Ну, потому что человека Версия. можно с фруктом сравнить. А, запросто. например, какой я фрукт? Ты какой фрукт? Ты не фрукт, ты овощ, Лен. Я овощ, Да. он ест. Один ест, Это очень во важно. второе намекает на то, что я Для какой-то этого овощ. блюда? Это потому, что я не занимаюсь спортом? Нет. Почему? Ну, потому что ты кукуруза, Лен. Я кукуруза, я также постоянно трещу. То есть это входит в процесс приготовления, да? Да, А мне можно попробовать? конечно. Вилочка, мне вилочка нужна. У меня губная помада, макияж, все дела, как у девочки. Все-таки так предлагаешь? Конечно. Алексей, ой, нельзя Какая с вами вкусная разговаривать, манго. да? Нет, да можно. Вам можно разговаривать друг с другом? Спасибо. Просто нельзя говорить про еду. Можешь спросить у Лехи, как дела? Лех, как дела? Спроси у него скоро день рождения, как он будет отмечать? Как ты будешь отмечать день рождения, Лех? А, он еще не знает, это будет сюрприз. Я устраиваю для него квест. Ты будешь что мы с тобой участвовать? Конечно. А Саня? А сегодня? сегодня, дорогие друзья, у нас непростой день. Сегодня у нашей Лены что? День рождения! День рождения! И поэтому мы тебя поздравляем и желаем, чтобы эта программа была на всех самых крутых каналах федеральных. Правильно? Главное, чтобы она приносила удовольствие мне, моим гостям, а дальше уже как получится. Я надеюсь, и меньше убытков нашей семьи. что она и вам всем понравится. Все равно, мне кажется, интересно наблюдать, когда люди готовят, не разговаривая друг с другом. Скажи, у тебя есть вот к Саше какое-то недоверие, что, возможно, он сделает не так что-то? У меня? Да. Ну, есть. То есть ты не Но не доверяешь, потому, что это он. ты в принципе не доверяешь Да, людям. в силу моей профессии я не доверяю людям от слова совсем. Вообще не доверяю. То есть, ну, как бы нет, доверие, это общение есть, но дело в том, что я всегда стараюсь перепроверить, потому что очень такая история ответственная, вот, и не хочется, чтобы пострадали люди, потому что вся моя профессия связана с тем, чтобы люди жили в домах, да, эксплуатировали какие-то заводы. Леша строитель. Вот, поэтому если ты что-то не то или твои подчиненные делают что-то не то, поэтому
Конечно, лучше всегда перепроверить. Перепроверить, но так как ты занимаешь руководящую должность, в твоих приоритетах также и делегировать, правильно, работу? Это да. В команде было работать легко. Дело в том, что команда — это мои достаточно близкие друзья, с которыми мне, в принципе, легко. Вот, поэтому вообще все прошло супер. Несложно, я думаю, что мы оба такие командные игроки. Вот, поэтому я думаю, что это было приятно и легко. То есть да. сейчас ты с Сашей работаешь как компаньон или как... Есть А. ролевая какая-то у вас? Ну, мы уже, знаешь, мы уже с ним как будто бы на этой кухне, как будто бы в бизнесе третий год. Вот знаешь, Ну, такой, третий год. То Вообще-то, Алексей, на минуточку, мы с тобой 5 лет бок о бок в студенческом общежитии, это во-первых, а во-вторых, и практически за одной партой. Да, Так да. что И я помню, что в этом общежитии из них комнаты Санек не готовил вообще. Там. это неправда, это сейчас неправда. Да? Я приходила к тебе в гости, я видела его на кухне. Он Да? был. Он пробовал. Он пробовал, Готовил да. Макс, с вами жил Макс еще, и ты всегда пробовал, что готовит Макс. Макс был большой, у Макса была большая кастрюля. Он картофель с мясом всегда Да. варил, тушил. Блин, я помню этот момент, когда Макс сел на диету. Вот человек просто, в нем килограмм, наверное, 140 у него вес был. То есть, такому, скажем так, при таком весе потребность в еде, это прям, очень как бы тебе надо кушать всегда. Наполнять. Да, а он сел на диету, и он любил готовить. И чтобы ему, скажем так, хотя бы удовлетворить потребность в том, что он хочет что-то приготовить, он для этих лодырей готовил просто огромнейшую там кастрюлю какого-то соуса с картошкой, с мясом, там совсем. И я говорю: Макс, а ты что, вообще не попробуешь? Он говорит: нет. Я говорю: да ладно, ну хоть чуть-чуть. Он говорит: не, мне нельзя. Я говорю: а зачем ты готовишь? Ну как, говорит, вот ребятам, типа, хочу приготовить. И вот это для меня было, конечно. Я помню, ты помнишь этот момент или не помнишь? Конечно, давай передадим Максу привет. Макс, привет. Тебе привет, да. Нет, на самом деле еще была такая очень интересная история, наверное, касается всех студенческих общежитий. Вот, когда ты лежишь на кровати и думаешь: блин, хочется так жареной картошки, а тут все говорит: так у нас картошки нет. Ну так это же не проблема, ты выходишь в коридор, идешь по комнатам, собираешь по картошинке, по картошинке. Картошин. Да. И, собственно С говоря, пробростками уже где-то завалялось, да, да? жареную картошку. Это тоже одна история, тоже одна наша общая как бы знакомая. Да. Аккуратнее. У Что нас касаемо, программа 16+, ну поаккуратнее. что касаемо даже вот предметы. ножа, такая вот история общежития. Значит, заходит девочка, Катя Бобровская. Катя Бобровская, привет! Катюха. И говорит: ребят, дайте нож, я вам принесу сейчас. Ну, соответственно, она его, конечно же, не приносит. Через какое-то время мой сосед Макс кричит: где мой нож? Я иду к Кате Бобровской. Говорю: Катя, у вас нож? Нет. Я же тебе приносил. Говорю: да нет. Ну ладно, проходит, наверное, неделя-две, я захожу к ней в комнату, и Катя Бобровская, значит, режет нашим ножом там какую-то колбасу или что-то. Я говорю: о, Кать, привет. И она такая: привет. Вот, так что такие вот истории бывают в общежитии. Мы говорили про еду, про силу воли. Ты рассказывал про Макса, который терпеливо готовил и не ел, потому что хотел похудеть. Что вы делали? Было ли в вашей жизни такое, ради чего пришлось терпеть и испытывать свою силу воли? Ой, да я каждое утро через боль и унижение, во-первых, просыпаюсь, а во-вторых, Что такое, Саша? Я думала, это чуть получше жизнь московская. ты знаешь, наверное, такого не было. Но иногда просто Ты же, ну- запрещаю есть себе булки. Но я же говорю, это самодисциплина, когда ты должен сам себя как бы сдерживать в чем-то, в каком-то Определенно. питании, да, в каком-то там режиме спортзала, либо чего-то еще. Поэтому, как бы, если так, то да, А конечно. ссылаясь на твою деятельность профессиональную, рабочая сторона есть? Все же Безусловно, говорят, стою безусловно, сейчас об с этом. ней. С ней? А у нас, а ну оцени, Сережа, какая рабочая сторона? Как вообще ее Ты знаешь, проверить? Ты знаешь, это на самом деле все вот здесь. То есть ты же себя видишь только с одной стороны, правильно? Люди тебя видят С разных. да, то есть как бы они понимают, что и как. И поэтому, у вас все хорошо, обе стороны, все рабочие. Это уже ты Я сам вообще понимаешь, красавец. когда ты видишь, когда ты часто работаешь в кадре, ты уже понимаешь, где у тебя
какой стороны повернуться, где у тебя там третий подбородок, там живот, там, не знаю, уши торчат или что-то еще. Поэтому Подтянулись. ты когда, да, смотришь потом повторы Господа, какие-то что-то. внимание. Так. В дело пошел наш последний продукт. Мгм. То есть шефство все-таки сейчас основное взял на себя. Леша, ты видишь, больше помогаешь. Леш, ну скажи, Саша нам рассказал про самодисциплину. Что у тебя было такое намеченная цель тобой была поставлена, которой ты шел, что-то, возможно, терпел, преодолевал? Ой, да много чего в этой жизни приходится преодолевать и терпеть. Оно, ну, скажем так, это все такие мелкие, небольшие подзадачи, да, там, одной глобальной цели, которую ты хочешь достичь, да, хочешь просто, чтобы твоя семья, да, твои дети были счастливы, да, то есть, а все остальное, ну, это такие сопровождающие моменты. Вот, из того, что я помню, полгода я хотел похудеть, я не помню. То есть все-таки все хотят похудеть Да, и я хотел, выглядеть. ну, ты вспомни, да, я был вообще какой худой всегда, вот, и потом начал набирать вес очень, вот, и когда уже я стал прилично уже подзадыхаться, ходя по этажам, да, вот, строек, на которых я работал, я такой, ну, не, надо, короче, надо похудеть, и сколько, полгода я ходил в зал, ел вот это все гадость, вот эту всю правильную гадость. Гадость, правильно гадость. Все твороги, все вот эти вот салаты. Полгода вот я не выпивал алкоголь вообще. То есть, ну и потом, да. Так это был момент и закончил. Ну, в принципе, как опыт хорош. Просто этот опыт, он мне сейчас на самом деле... Сплоченная работа команды, беру тебя немножко, все. Леша мешает, Саша крутит, кипит, все тут жарится, шкварится, Я очень так кручу-верчу. вкусно Да. Я все. хочу, да. Да. Ну-ну-ну. Вот, и он мне сейчас мешает, этот опыт, на самом деле. Я думала, Саша, я. я думала, ты про него говоришь, он сейчас мешает. Он тебе Если бы мешает. мешал, я бы тебе сказал, наверное. Задай ему пару вопросов наводящих, да? Да. Нет, мешает опять прийти к этому же. То есть я понимаю, что я был там, вот в этой всей истории. Ну, и мне История, ты имеешь в виду про неинтересно. внешний вид? Да, внешний вид, там, хорошее там питание, там, чувство, ну да, там, полегче себя чувствуешь с утреца, там, еще что-то. Ну, а в целом, как Ну, бы... это твоя легкость, это то, как тебя воспринимают люди. Это же немаловажно. Тем более, ты Может занимаешь быть. руководящую должность, должен приходить на тебя, должны равняться, смотреть, уважать. Все-таки это немаловажно. Но, Да. я так поняла, ценности у тебя сейчас в другом. В твоей Совершенно. жене, семье, детях. Ну, наверное, да. Я, наверное, это имел в виду. Да. Санек, не делай этого, ну, блин, дай сюда. Что не так, не пойму. То есть это своеобразная критика в сторону Саши, да? Ложкой не надо, пожалуйста. Почему? Ложкой будешь По все в этикету тарелке. принято У себя в тарелке деревянной будешь ложкой. лопаточкой. Даже я про это Я знаю. тебя умоляю. Так, я так понимаю, Свой последние рот несу. штрихи, да, мальчики? Не ругайтесь. все. Последние штрихи, и мы ищем тарелку для сервировки. По поводу критики, которая была адресована тобой в сторону Саши. Леша, Да, Саш, расскажите мне, как вы относитесь к критике? отрицательно. А я положительно отношусь. Я очень... Ну, давайте по во-первых, очереди, не деритесь. Тогда я. Я очень самокритичен. Почему ты? Они продолжают ругаться. Вот, я люблю, когда мне критику по факту. Говорят. Здесь не так, да, здесь не так, здесь вот так, здесь все супер, здесь все плохо. А ну-ка, выпрямись. Как Саша выглядит? Может нам камера кивнуть? Посмотри сюда. Давай, поехали. И оба. Хорошо, видишь, ты выглядишь. Да, в общем, ты самокритичный. Очень, да. И критику любишь, доволен, она помогает тебе немножко себя, возможно, направлять в другое русло, да, расти в каком-то ключе, если это оправданная критика. Да, но критика должна быть именно от тех людей, которые говорят действительно, ну, по факту. И которая не для просто. тебя в авторитете, возможно. Однозначно, каком-то, да. Однозначно. Это как, знаешь, авторитет, когда мама говорит, надень шапку. А ты говоришь, ой, мама, зачем эта шапка? Нет. И ты выходишь и думаешь, блин, надо было шапку просто надеть. Слушайте, пожалуйста, ваших мам, они вам плохого не пожелают. Лёш, критика в Я твой маму адрес. слушаю. Ты имеешь в виду про меня? Нет, я имею в виду про маму.
А это она тебе посоветовала. Вот смотри, какая девочка хорошая, бери ее в жены. Да, да. Критика, что твой адрес. Критика? Нет, не воспринимаю абсолютно. Почему? отрицательно. Нет уважения к другим людям, к другому мнению или что? Нет, я просто такой человек, который очень тяжело переносит поражение. Да, то есть поражение, и там даже маленькое замечание для меня это поражение. То есть как будто бы я что-то делаю не так. То есть ты, в принципе, оцениваешь и можешь посмотреть на себя со стороны, Могу. сам понять этот недочет, Да, минус, могу. нюанс, но ни Да. в коем случае не услышать. Потому что Ну, мне тяжело, особенно, да, если это когда говорится там особенно там прилюдно там или еще что-то, я всегда буду воспринимать ее отрицательно, всегда буду на это рефлексировать, реагировать. Хотя по-хорошему это, конечно, не надо, да. Вот. А если говорить о том, что просто так безвозмездно я ее так воспринимаю, эту критику провалилась, нет, я всегда прислушаюсь, пойму, что мне что-то нужно и сам отреагирую, но только без, как говорится, прилюдного или там подсвеченного этой истории. эта история. Критику воспринимать тяжело, а сложно ли было угадать блюдо? Мы пока еще не называем, какое оно, но вопрос. А зачем вы, куда вы ставите столько? Вот, в принципе, тарелочка мне хватит. Или вы все-таки всех решили накормить? Мы Ну хорошо, 3 давай. тарелки сделаем. Сложно ли было... Вообще, начнем с того, что угадал ли ты блюдо, как ты думаешь? Я? Да. Вы. Без вариантов. Блин, ну котлеты по-киевски уже не получились. Она из Ты, курицы делает. вы. А что это было за мясо? Ну, это фарш был типа свиной или там говяжий. Молодец, это угадал. Ну и блюдо, твой вариант ответа да, нет, угадал, нет? До 100% угадал. Саша? Да, конечно, угадал, но хотелось бы другое. Алексей решил вот это приготовить. Сейчас у нас будет барабанная дробь, и волнующий момент. Будем пробовать и будем вскрывать мой заветный конвертик, и вы узнаете, справились ли вы с задачей или нет. А я вам скажу следующее. Если вы угадали блюдо, то программа вам платит 100 тысяч рублей. Ничего себе. Ничего себе. Со спонсором не было оговорено это. Если вы не угадали, Каждому? вы каждый платите по 100 тысяч программе на развитие дальнейшее. Все это интересные, вкусные истории. Вкусно без слов. А на самом деле, мне хочется, чтобы было именно все таким образом, и деньги собранные шли на благотворительность, фонды. Саш, ты дал шефство Лёше сейчас. Просто он опять начал что-то делать, пытаться накладывать мясо сначала. Я испугался, И ложку, ты посмотри, побежал за макаронами быстрее. Думаю, блин, наложу, пока Так, он опять хорошо. не этот. У меня будет, значит, Он упорно У тебя берет. да, творческий момент. молодец. Вот возьми тарелочку вот эту. Все, я вам не правильно. мешаю. Но достаточно ароматы Как себе приятные, вообще-то. вкусные. Это тебе Я тарелка? говорю, ты как себе накладывай мне в тарелку. Да? Побольше? А ты побольше любишь порции или поменьше? Ну, если Саш. вкусненько, то, конечно, побольше. А будет вкусненько? Очень вкусненько. Очень? Очень. Я не пробовал, кстати, на соль. Сейчас. Ладно. Так. Не терпится узнать, что же там в конверте, вам или нет. Есть желание? Или просто спортивный интерес какой-то? Или, может быть, да ну его, что будет, то и будет. Что будет, так будет. Хорошо провели время, да? Конечно. Что ты, ну, я бы... Я А не можно, Саше я, а говорю? можно мы по очереди? Да, да, ладно, хорошо. Ну, уже красиво, уже мне нравится. Не знаю, Сейчас, подожди. то или Не нет. получится так, ладно. Вот страшно что-то сделать теперь, понимаешь? Не так или так? Не Ну, ты- так. Ну, ты Это сделай потому, что, это по-своему. потому что ты слишком серьезно воспринимаешь критику. Мне нравится. Вот это надо вот сюда, вот так. То есть элементы декора ты тоже берешь, да, на себя. Творчество все-таки в тебе есть. Конечно. Ну, так подожди. Здесь не только красиво, здесь еще и Я хочу. безумно вкусно пахнет. Что ты делаешь? Да подожди. Лена. Я пытаюсь наблюдать за процессом сервировки Сашей блюда, мне нравится. И вопросик один есть. Вы с блюдом справились, ну, с процессом приготовления. Да. Сейчас мы узнаем, то или нет оно. А
продукт, который был лишним, вы определили? Да, да, мы его уже определили. Мы его уже определили, собственно говоря, половину продукта, да. Да. А потом добьем, Он, конечно. он был лишним здесь, но не лишним в принципе. В принципе, да? Да, витаминки. А ты сюда зеленку не хочешь положить? А, Это Леня. Это Леня, да? Да посмотрите, как это мило. Гляньте, что он сделал. Это глаза, улыбочка, носик. Это еще и с юмором, с любовью. Алексей не дал мне, конечно, сделать так, как я хотел. Давай, не начинай. Влез вот Как это это вот. по-киевски? Да. Так, ну что, мы сначала вскрываем конверт заветный. Давай. Не, давайте я вас, как и в начале программы, поставлю друг перед другом, глядя в глаза. В принципе, могли там стоять, ну, походили вокруг меня, мне уже приятно. Смотрим друг на друга. Я делаю обратный отсчет, и вы, когда я скажу, говорите. Говорите блюдо, которое вы приготовили. Мгм. А я открою конверт, и мы узнаем, оно или нет. Хорошо. 5, 4, 3, 2, 1. Говорим. Котлета Молодец, по-киевски. Подай конверт. Конечно. Подожди. Что, конечно? Ты уже сказал свою версию. Ты 100 тысяч от программы не получишь. Или кто-то из вас откроет? Или я? Открывай, открывай. Что же это было? А ваше блюдо возьмите в ручки. Ну да, так, ну так. И правильное, загаданное мною блюдо – это болонезе. Ты видишь, я даже наложил правильно. Куда Да я ты бы тоже бы наложил? наложил правильно. Класс. Ты просто сыром за этот самый. Так, ну что? Пробовать Загнал, будем? Да. Ну, на самом деле, когда у тебя паста и фарш, да, то есть ты мало думаешь о том, что можно что-то другое приготовить. Ну, как это, шальная мысль проскочила о том, что можно было бы какие-нибудь гнездышки приготовить. Ну, боюсь бы мы тогда с Александром друг друга точно не поняли. Я хотел приготовить плов, но не получилось. Просто риса не было. Мне сейчас интересно, они сами попробуют сначала или мне дадут? С двух вилок или с одной? Поехали. Понятно. Оба. М? И вот этого, да. Профессионально? Очень вкусно. Не хочу. Макарон надо было посолить. Посмотри, у меня не вымазано. Начинается это там. Нужно было побольше мяса солить. Угу. Так ты солил. Так, а ты что не проверил? Мне очень вкусно. Я надеюсь, что Да. так же вкусно было смотреть вам, на нас, на то, как эти замечательные люди едят, на то, как они это готовили. Надеюсь, вам понравилась наша вкусная еда без слов. С вами была Лена Головкова, Алексей и Александр. Ура! До новых встреч! Пока-пока! Пока-пока. Все? Да.